Когда-нибудь может все пригодиться. Возможно, солнце однажды взойдя, с благородным смехом осыпется на Мельхиор брызгами янтаря. И тогда небывалой песни попросит молодое кипение неиссушенных вен. И запоздалым, но светлым гостем войдет понимание иноземных фонем. Или может совсем тихое что-то, как вздох умолкающих струн, подтолкнет к пониманию робкого шепота, что клен не шумит, а поет на ветру. Когда-нибудь может все пригодиться.